Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале. Благодарю вас за донаты, за подарочки, за добрые слова в адрес мой и моего канала. Благодарю вас за подписки, за обратную связь. Вуаля, на сцену выходит розовая змеечка, фиолетовая и зеленая змеечка. И давайте посмотрим, что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Карта дня, что сегодня нам нужно знать. Карта дня, что нужно знать. Рассыпается колода. Скорее всего, попытка будет защиты стягивать. Или как-то стабильное ваше состояние, спокойствие дестабилизировать, так скажем. Если по колоде уже смотрим. Так, зелененькая, что тут? Ну, что такое? Не надо стоять. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Мудрость. Что тут? Да. 3 веселушки у вас тут есть какие-то, которые видят вашу мудрость, знают вашу мудрость. Видите, вы тут мудрец. 8 кубков. Человек знающий. 8 кубков это вот по шкале 10 баллов, да? Это из 10 баллов 8 вы уже прошли как бы свой путь. Вы тут духовно развиваетесь. И 3 веселушки какие-то тут объединяются. И очень хочется им, чтобы вы не могли зарабатывать через свои знания, через свою мудрость. Чем бы вы тут ни занимались, здесь 3 женщины, любительницы выпить, покутить. И причем они разные, да. Здесь и черноволосые, и рыжеволосые, и беловолосые. То есть 3 женщины, абсолютно они... Ну, описывать их тут смысла нет. Видно вам карта? Видно. Женщины абсолютно. Здесь и мусульманки могут быть. То есть они разные, да. Очень им интересен ваш доход. И что? Очень интересна ваша фортуна. Очень хочется отобрать у вас фортуну силой. Вы и есть та фортуна, да. Забрать у вас силу, отобрать у вас силу. Ну, 3 женщинки какие-то пытаются забрать силой забрать ваш ресурс. Очень бы им хотела. Это сегодня будет? Да, но сейчас они этого сделать не могут. Им очень бы хотелось. Им очень бы хотелось забрать ваше плодородие, силой отнять, да, силой отнять вашу силу, то есть сила против силы, чтобы вы ушли оттуда, где вы есть. То есть здесь это соперничество в работе. Сила изгнать вас оттуда, где вы находитесь. Вы здесь мудрец, вы знаете, что вы делаете, вы зарабатываете денежки своими знаниями, вы оплачиваете за свои знания, да, то есть вы тут не приобрели просто так, вы, может быть, даже где-то в ущерб себе, горло перекрывает, магии много от вот этих 3 женщин, вы очень много здесь, возможно, на какие-то книги, на обучение, на что-то, к своей мудрости вы не пришли просто так, да. И 3 веселухи собираются, скорее всего, ночью сегодня. Пилось им, елось, стукались, ударялись и желали, что какой-то коварный план составляет по поводу того, чтобы вам покрасть у вас вашу силу, ваши знания, ваше имущество, да. Здесь повешены и знания. Здесь, скорее всего, у вас есть... Все-таки здесь, я бы сказала, король дуб, да? Здесь, скорее всего, Один. Один что делал? Опять же, да?
О чем речь? Один 9 дней висел на древе Игдрасиль, да, чтобы понять значение рун, да, чтобы вообще найти руны, чтобы он понял, как он мудрость искал. Один отдал свой глаз за мудрость. То есть вы здесь много потратили своей энергии для того, чтобы приобрести мудрость, которой вы зарабатываете деньги. Хоть вы тут практик, хоть вы тут таролог, хоть бы кто вы бы тут не были, вы в любом случае много времени, как тот Один, да, висели, в подвисшем состоянии были, но нашли эту мудрость. И зарабатываете деньги. Есть 3 веселухи, которые составляют, видимо, сегодня ночью был план составлен, новый. Очень хотелось бы ваше знание. Очень бы хотелось ваше знание. И что? Ваше знание, покрасть вашу энергию. Угу. Ну, короче, по итогу что? Угу. По итогу у вас есть еще королева мечевая, или вы сами стали мечевой королевой, и вы отсекли этих женщин их работу. Кстати, если мы вчера проводили эти работы с вами, то вчера эти женщины могли выпивать, да, и многим я, вчера делала чистки, вы сами делаете чистки, а те, кто у меня в личных чистках, да вы все почти у меня в личных чистках, потому что вы отправляете донаты, я знаю вас. То есть замысел вчера у 3 веселушек очередной был отобрать вашу силу люди с работы. И они все 3 разных. Королева мечевая ваша отсекла этих женщин. Эти женщины могли уже сегодня попасть в больничку. Ночью же. Ночью. А вам возвращается ваш ресурс. Сегодня ночью что нужно знать? Что ваши женщинки, 3 их с работы, попали в больницу. Мы отсекли энергии их от себя. Им их негатив, а вам древо рода, удача двойная и открытые пути дороги. Тот, кто обратился к ведьме. Здесь вам посторонняя помощь была нужна. И очень прекрасно. Вы узнаете, что ваши люди... Здесь кто-то могут быть, они сестрами. Тут кто-то могут быть подружками. Но эти люди страшно. Если это сестры, значит вы в определенной сфере вместе работаете. Понимаете? Большая зависть к вам. Мечевая ваша отсекла это. Проводила работу. Вам древо рода, удача и вот, пожалуйста, открываются дороги, пути. Если вы делали чистку свеженькую, тоже вот результат. Прекрасно. Узнаете, 3 в больнице лежат. А что с ними? Ну ладно, не здесь посмотрим, потому что карта дня. 3 гонялись за вами. Очень все время крали вашу энергию плодородия, силой вас заставляли уйти с работы, может быть неоднократно. Тут они вас выживают. С работы вы уходите на другое место и начинаете заново жизнь. То есть здесь была проведена работа практиком. Тут мечевую показывают. Это мои энергии. Отсекли мы их, ночью уже они попали в больничку. Так, потом мы на другом канале более в объемном посмотрим, что там с ними произошло. А здесь быстренько. Вам возврат ваших энергий, открытие дорог, а у людей буквально до больницы. Фиолетовая. Что нужно знать вам? Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. И 2 детей, между этими детьми разбитая, разрушенная жизнь. Здесь вас как-то могли с детства, вот мужчина, вот женщина. Здесь и мальчиков, и девочек касается. Смотрите. Здесь, еще раз вернусь сюда. И может быть здесь у кого-то, у мальчиков вы долго там не оплачивали, да, потом оплату сделали и моментально пошли откаты вашим врагам. Если девочки тоже не могли как-то оплатить вовремя, потом сделали оплату и все, мгновенно двинулась
Вот здесь у вас. Теперь фиолетовая. Здесь вас с каким-то ребенком. Вот вы девочка или вы мальчик, да? Между вами башня разрушения всей вашей жизни. Как-то двоих детей развели, разрушили. Вся жизнь разрушенная. Развели двоих детей. Что это значит? Или вас прям с детского возраста, тут 12-13 лет, просто идут разрушения. Может быть, от семьи, вот если девочка смотрит, от семьи мальчика идет вам разрушение 12-13-летнего возраста. Или смотрите мальчики, тогда от девочки, которую вы знали в 12-13-летнем возрасте, от ее семьи всю жизнь идет вам разрушение. Но если вы замуж за такого человека потом вышли, то это свекры, свекрови, здесь будут тещи, тещеньки, или же вас вообще растащили в разные стороны. Кто-то мог здесь с раннего детства дружить, потом вы могли замуж выйти, а кому-то вам не дали. Между детьми вообще тут разрушение. Так. Да, вы должны были, здесь должно было состояться партнерство двух очень сильных людей. У кого-то оно состоялось, но вы здесь госпожа и господин, да, то есть вы и ваш мужчина, вы одного поля ягода, госпожа и господин. Но могли с детства вам не давать. Или же, если вы рано замуж вышли тут, женились, то семья вашего партнера вас капец не принимала, а кого-то растащили вообще. Но вы здесь благородные, понимаете, и тот, и другой. И что? Верховный жрец. Говорю же, вы с детства очень сильный ребенок. Но вы здесь у меня всегда практики выходите. От Бога идет какое-то благословение. От сил идет благословение. Какая-то, знаете как, здесь для вас сейчас идет благословение богов. Зачем? Вы ребенком, может быть, своего отца не знали толком, да? Как-то не было вам нигде поддержки и незнания. Здесь как война на ножах с каким-то человеком, потому что здесь ребенок и здесь ребенок. Война с двух родов, я бы так сказала даже, да? Война двух родов, это если это тещи и тести, свекрови и свекры, которые вас не принимали, война в прошлом остается. У вас или воссоединение семьи, или вам дают новую семью. Это благословение богов, это... Да, заканчивается, мои дорогие, здесь заканчивается ваше одиночество. Одиночество заканчивается однозначно. Да. И так хотят ваши предки, тут деды, отцы. Те, кто вами манипулировал, тут что с ними? Они остались в своих иллюзиях, а вы уходите в колесо года. У вас идет дальше, в дальнейшем развитии, и вы узнаете, что случилось с множеством людей, которые были к вам очень даже не добры, и по жизни вас-то просто разрушали, понимаете? Разрушение заканчивается. Старая какая-то война уходит в прошлое, одиночество уходит в прошлое. И вот вам партнерство и семейность. У кого-то воссоединение семьи, у кого-то новая семья. Это благословение богов за то, что вы очень много как практик, видимо, вы состоялись здесь и делаете все правильно. Или же, если вы просто люди, то вы обратились к практику, который провел для вас правильные работы. И если вас с детства уничтожали, то здесь у вас идет опять же. Идет развитие. Здесь вам в одиночестве были. И вечная война с кем-то была. Нет, семейность, воссоединение, удача. Правая сторона это будущее. По правой стороне благословение богов. Партнерство опять. Вот партнерство. И вот. Понимаете? Шикарно все тут открывается. Здесь благословение богов для вас. Вы тут прошли тут свой адский ад. Причем с детства.
Вот, мои дорогие, здесь тоже все отлично у вас открывается, великолепно. Или практик мощный, сильный для вас провел работы. Или же вы сами всегда практиками у меня выходите. Зелененькое, что нужно знать вам, дорогие мои. Перерождение идет. Перерождение, может быть, с каких-то нищенских, да, невозможности заработать деньги, купить, может быть, даже достаточно себе продуктов. За всем этим следили за вами темные, следили, как вы будете себя вести. Как вы будете себя вести. И здесь у вас какая-то идет мощная, сильная трансформация. Возможно, сейчас у вас приток денег. И смотрят, вам дается какое-то количество сейчас денег. И наблюдают за вами, будете ли вы бросать свои деньги на ветер. Или вы будете с деньгами как-то разумно обращаться, чтобы продуктов не накупили, которые не съели, выбросили. Здесь за вами темные наблюдают. Здесь вам желают дать, как это сказать, да, возможность и заработать, и получить, но темные наблюдают. Будете ли вы шиковать и бросать тот ресурс, который вам сейчас приходит, или вы будете им грамотно распоряжаться. Не на всякие мелочи и хрень, потому что надо нам всегда иметь какой-то даже и финансовый здесь запас. Зачем? Ну, не одним днем живем. Здесь темные за вами наблюдают, как вы сейчас перерождаетесь, как для вас идет, блага идут. И темные смотрят, нужно ли вам добавить еще, правильно ли, вот почему-то идет, правильно ли вы сейчас распоряжаетесь своими деньгами, своим ресурсом. Да. Ресурса. Здесь вам дается стабильность, сама Мать-Земля вам сейчас сопутствует. Сила к вам идет. Мороков. Вам много делают мороков на то, чтобы вы куда-то потратили. Но у вас, видимо, стоят тоже рунические защиты от меня. От вас отсекается любые какие-то, знаете, чтобы вы куда-то потратили свои деньги не туда, потому что силы за вами наблюдают, чтобы вы были победителем в своей ситуации. Вам как-то надо научиться тратить разумно здесь. Тратить разумно свою энергию, тратить разумно свои деньги, тратить разумно даже продукты, почему-то мне говорят, кто-то мог купить, и они у вас не съедались, вы могли их бросать. Здесь я не говорю об экономии, здесь о разумности. За всем наблюдают темные. Чтобы вам была победа, вы сейчас любой, кто пытается у вас что-то покрасть, да, у вас мечевая тоже есть. Мощный, сильный практик, который вас, знаете, тут и я во много усилилась. То есть то, что я делаю, я же тоже каждый день усиляюсь. Все преграды, которые на ваших путях, дорогах, тут мужчины вам, два мужчины каких-то зажиточных, причем это не бедные мужчины, два мужчины. Здесь вы хоть мальчики, хоть девочки. Два мужчины зажиточных очень ставили вам капканы на ваших дорогах. Но вы, тем не менее, силы вам помогают выйти в свою стабильность, заработать свой дом. Вам силы темные сейчас, темненькие с вами работают. Но если вы смотрите мои чистки, я темный практик. Я вам всегда говорю, я темный практик. И работаю с рунами, да, с миром мертвых. То есть, если практик говорит, я только белый, пушистый хрен бы там. А я двуручный, и который постоянно держит баланс. То есть, тот, кто смотрит мои чистки, моя же сила вам и помогает. Кто порядочно себя ведет. Опять же, два мужчины, которые ставили блоки на ваших дорогах, мужчина отрезает, вы идете своим дорогой путем, к вам идет возможность заработать деньги, иметь свой дом, стабильность, барашка, пентакль и все на свете. Но смотрят, как вы тратите сейчас свою энергию. Если вы будете учиться свою энергию не отдавать ненужным людям, если вы будете даже разумно продукты покупать, не, как это сказать, не оставлять себя без еды, да, но чтобы эта еда была, и вы могли ее, вот купили что-то вкусненькое, вы это скушали, потом еще что-то. Вот здесь как будто раньше вы могли как-то еду бросать, ну не так относились вы к продуктам, не так ценно. Ни к деньгам, ни к своей энергии вы здесь как-то относились
ну, халатно, я бы так сказала. Сейчас за всем наблюдает темные. Двух мужчин каких-то у вас тут убирают с ваших дорог путей, и вам идет, возможно, ваша судьба. Ваша судьба к вам идет. Здесь вот женская ветка у вас открывается. Здесь, скорее всего, женская ветка закрывалась. Да. И плюс шаманские боги стоят же тоже на защите. Да-да-да. Мудрость. Вы вот в этих тяжелых ситуациях проходили свою мудрость. Но здесь вами довольны силы, довольны. Но темные еще за вами наблюдают, как вы будете себя вести. И тогда вам еще больше дадут. Понимаете? Вот здесь как-то вы бросали, знаете как, неэкономно относились к своей энергии, к продуктам, к деньгам. За всем сейчас наблюдают высшие, да? То есть, как вы это все, куда вы распоряжаете своим ресурсом. Энергетическим, финансовым, и даже продукты смотрят, как вы покупаете, что вы кушаете, бросаете вы или не бросаете. Потому что неэкономному человеку, если дать большой ресурс, он его все равно, ну, как говорится, ну, сквозь пальцы, да, мягко скажем, потеряет. Здесь, ну, все то, что карты дня шикарные для вас, идет открытие всего. Вот такой был расклад. Ценю, уважаю и берегите себя и своих близких. Пока-пока. С вами я, Амира.